неизвестный греческий поэт между строкал. Хроники. Хроника третья. Патрицианский привет. Я к вам, друзья, с приветом от Обамы, который никогда не променяет цветных борцов с диктатом на бесцветных. Спасибо, дядя Джо, тебе здесь рады, ведь ты для нас как статуя свободы, как свежий ветер, как глоток боржоми. Прости за сухость слов, но я политик, а не поэт. Прощаю, брат, пустое. Я тоже иногда такое ляпну, что пресс-секретарю бывает стыдно. По мне, так всякий ляп наполнен смыслом, который недоступен недоумкам, которые не понимают скрытой сути, которая таится в каждом ляпе. Переведи. А впрочем, нет, не надо. Тебя, поди, интересует наше грядущее сближение с Россией. Спасибо за вопрос. Москва, однако, в отличие от пылкого Тбилиси, отдаться новой страсти не готова. Воротит нос, приданное считает. Мы не торопим. Лет через 15 износится, увянет, обнищает и станет наш союз необратимым. А мы? А я? А вы уже, дружище, увяли, износились, обнищали. Вот повезло, какое ж это счастье, что нам 15 лет терпеть не надо. Спасибо, дядя Джо, теперь надеюсь, что путь в гарем открыт, и новым членом сообщества умножиться должно быть. Ну, членом вряд ли. Президент Обама не согласится. Впрочем, разве дело в формальностях? Любовь преград не знает. И я уверен, это лишь начало, прелюдия к последующим актам.